Hallelujah. Unasiezi diao eta Christos Jesus. Omaya galava. Yana nivo pahosh. Yana iduna compromis nim. Ya declariru yivo vexze. Ya pravazasha yivo papedu na damnoyu. Omaya galava. Yani sijus yivo. Hallelujah. A este ya budu pahosh na moju glavu Krista. To ja тогда глава всякой женщины. Глава всякой женщины это только та глава, над которой Христос глава. Мужчины, я рад собраться с вами сегодня. Я жду тот день, когда нас будет так много мужчин, которые преданы Христу, что мы с вами будем выходить на Крещатый, так как был, так это 20-тысячный марш, который был. Одни мужчины. Пускай тогда ура будет. Ура будет. Тогда все будут над головами прыгать. Да, этот день придет. Вы увидите, мужчины выйдут на улице 20 тысяч. Сначала 10 тысяч, а потом 20 тысяч мужчин. И мы декларируем на весь мир, что христиане и вообще, что мужчины могут быть порядочными. И что эти мужчины, это мы. Мы есть те, которые меняют народы, меняют страны. Это совсем другое дело, после того, как мы уже прославили Господа вот так, как мы только что с вами делаем. Совсем другое дело, правда ли? Совсем другое настроение. А то сидишь, пока ты такой пассивный, дьявол найдет тебя всякие мысли в голову лезет. Он пошлет тебя всякие драны, которые только существуют. Но когда ты идешь в наступление в хвале, он убегает подальше от тебя. Аминь. Так что мы знаем, что такое засада Божия против всяких демонических мыслей. Я хочу проповедовать вам сегодня на теме путь Авраама настоящему отцовству. Путь Авраама настоящему отцовству. Откройте, пожалуйста, Бытие, 17 глава, с 1 по 4 стихи. Авраам был 99 лет, и Господь явился Аврааму и сказал ему: «Я Бог всемогущий, ходи передо мной и будь непорочен, и поставлю завет мой между мною и тобой, и весьма размножу тебя». И пал Авраам на лице свое. Бог продолжал говорить с ним и сказал: «Я вот завет мой с тобой. Ты будешь отцом множества народов». И пал Авраам на лице свое. Бог продолжал говорить с ним и сказал: «Я вот завет мой с тобой. Ты будешь отцом множества народов». Давайте мы все скажем: отцом множества народов. Ты будешь. Скажите: ты будешь отцом множества народов. Ты будешь отцом множества народов. Скажите кому-нибудь: ты будешь отцом множества народов. Слушайте меня сюда, друзья. На самом деле, это слово не только к Аврааму. Всякий мужчина, вы слушайте меня, всякий мужчина есть отец множества народов. Всякий раз. Потому что в каждом мужчине заложены народы. Семья народов. План Божий в том, чтобы из каждого мужчины вырастал целое поколение. Теперь подумай, какое поколение вырастет после тебя. Я не могу, я даже не знаю, как вырваться тем мужчинам, кому уже удалось
те, которые уже успели посеять семена жидкости свои, не той почтой. Я даже не знаю. Потому что если ты уже переспал туда, сюда, ты уже поливал это дело туда, ты думаешь, что ты только удовлетворяешь свои эгоистические потребности. На самом деле ты убийца по-настоящему. И убийца не только одного человека, но поколения. Сколько миллионов жидкостей семейной жидкости, сколько миллионов клеток, 60 миллионов. Это народность. Потому что даже нету столько на Украине, как ты носишь за один раз. Ты издеваешься над собой конкретно. И ты издеваешься над тем предназначением, которое Господь тебе поручил. Всякий раз, когда ты тратишь сперматозоид напрасно, когда ты выливаешь никуда туда надо, особенно, когда ты убиваешь семя, или когда ты сеешь не в той почве, где она вырастет тебе, твое поколение. Каждый из нас ответственен за то поколение, которое выходит из его лона, из его чрева. Ты ответственен за твое поколение. Есть мужчины в этой стране сегодня, которые дети растут у той мужчины, у той женщины, у той женщины, у той женщины, у десятой женщины, и они даже не помнят, как зовут те женщины, с кем они переспали. И они даже не помнят, там родился ли что-то беспризорными родились, бомжами родились, и твоя кровь течет там. Твои сперматозоиды, твоя семья, твои клетки, твое поколение бродяничает. И Бог приведет тебя к ответственности за это дело. Это серьезная вещь. Каждый мужчина несет в себе поколение. Скажите, каждый мужчина несет в себе целое родословие. Вот почему это преступление для мужчины переспать с женщиной, над которой он не может брать ответственность, заботу, внимание, счастье и контролировать, что будет с этим семенем. И управлять, и руководить, и защищать это семя всеми фибрами. Потому что это мое поколение. Это не только моя кровь, это мое поколение там растет. Вы, иные, которые уже успели это делать в миру, я даже не знаю, как вам помочь. Вам надо конкретно искать этой женщины. Найти, если что-нибудь осталось оттуда. Если ребенок какой-то растет у вас направо, налево. Вам надо разыскивать от всеми фибрами вашими. И исправить ошибку в вашей молодости. И если они уже взрослые, и покаяться перед этими детьми, чтобы они не стали, не дай Бог, такими же, как вы были. Это самое страшное. Потому что все твое поколение будет тогда похоже на поколение Каина, который выгнали из дома, который только что он там делал, бродяничал. Вы помните, который убил Авеля, своего брата, да? Бог его выбрал, что Бог сказал о нем, что он будет скитаться. Вот у некоторых из вас, ваше поколение только скитаются туда-сюда, как животные по земле. Ты привез в землю на свет таких людей. Ты ответственный за скитающее поколение. Ты привез на свет таких людей. Ты говоришь, слава Богу, я никого не родился. Но зато у подобных, как ты, родились куши. И кто-то смотрит на тебя и говорит, это правильно нужно жить. И кто-то еще рожает, потому что ты видели неправильный пример. Серьезно, я не знаю, что мужчине нужно. То есть, покаяние серьезное нужно мужчинам. Вот почему Бог говорит, человеку, каждому мужчине будет и нужна только одна женщина.
I paka eta женщина, ты не сможешь гарантировать отношения законом, укрепить и защитить росписой и благословение, что ты знаешь, что это моя законная, я беру ответственность за нее, это под моей ответственность, это под моим домом. Ты не имеешь права доверить ей ее влагалище или ее утробе твоей семени. Потому что ты не знаешь, что она сделает с ними. Она может пойти и сделать с ними аборт. Уничтожить перед твоими глазами твое поколение. Чтобы а потом твой род обрывается, как будто ты никогда не существовал. И ты умираешь, и тебя хоронят, как случайно появившийся на земле. В то время, когда Бог тебя доверяет поколению целое. Какие-то дядя приходят, и родственники тебя охраняют и избавляются от твоей труп. Потому что ты не оправдал доверие носителя целого поколения и родословия. Страшное дело. Бог говорит Аврааму, ты будешь отцом многих народов. Это мы должны учить женщин в том, что секс это не для фана, что секс это не для спортивного интереса, что секс это не для развлечения, что для меня, как мужчина, секс это величайшая ответственность. Величайшая ответственность. Это мы должны открывать людям глаза, женщинам глаза, потому что до них может не дойти. Но я не могу просто так переспать, ни с кем. Отец. Бог мне доверил отцовство. Бог призвал мужчину в лице Авраама. Ты будешь отцом многих народов. Почему Бог такое сказал? Потому что Бог может доверить Аврааму тем, что он ему дал. Бог знает, что это семейные жидкости, это то, что семени, которые он несет. Бог говорит, ты будешь отцом многих народов. Я тебе доверяю. Я знаю, что ты сможешь сохранить, ты сможешь нести и передать этого отцовства. Ты сможешь стать ими. Ты сможешь воспитывать мне поколение. И один пример Бог показывает нам. И что вышло с этого? Целое государство Израиля сегодня. Только с одного. Это пример, что такое мужчина один. Если он будет ответственность и брать ответственность за свои семейные жидкости. Целое государство Израиль сейчас. Откуда она появилась? Кто она такая? Это один человек. Кому Бог мог доверить и назвал мужчиной. И говорит, будет отцом. И стал отцом. Все евреи. Это только результат одному человеку, кому Бог мог доверить. Через 200 лет, через 1000 лет, что будет с тобой? Будешь ли ты жить или будешь гнить в земле? Сможешь ли ты хранить и брать ответственность за те семена отцовства, которые тебе Бог поручил? А это обозначает не только сеять семя, семейную жидкость, правильную почву, правильные женщины, за которые ты берешь ответственность, которые ты охраняешь. Вот почему нам, прежде всего, как мужчинам, нужно брать, я не знаю, не то, что ответственность, нужно забота о нашей жене, должна быть задача номер один для нас. Потому что это она, это через нее. Я вырастаю себе родство, поколение, генерация, то есть родословие. Если она даже родит мне ребенка или не родит мне ребенка, но если я не буду к ней нормально относиться, она посеет, я же сею в нее, семейные жидкости. Я неправильно к ней отношусь, она посеет что угодно моему ребенку. Не тот характер, не тот эмоции, не та эмоция, не то чувство, не то ощущение, не то мировоззрение, не то понимание, потому что отец обижал ее. Потому что я, как глава, как человек, кому Бог это доверял, она должна была заботиться и воспитывать мне ребенка, который будет продолжителем.
Но потому что мое отношение к ней неадекватное. Потому что мое отношение к ней неправильно. Все это порушило и уничтожает мое наследство. Только потому что я не понял, что я беру ответственность не только за семейную жидкость, которую я ношу. Я беру ответственность за женщину, за ту почву, за ту землю, за ту женщину, кому Бог не доверяет нести это семена. И кому я выбрал, что вот это моя почва. Вот она мне поможет состоится. Она мне поможет. Я вместе с ней должен создать это поколение. Значит, мое отношение к ней, прежде всего, должно быть очень ответственно. И мое отношение к ней определяет полностью все, что будет. Не только со мною сегодня, но со мною через 1000 лет. Вы понимаете ли нет? Поэтому вы не понимаете смысл, который, почему Бог говорит относиться к женщинам правильно. Многие мужчины не понимают. Многие мужчины думают, что это закон. О, Боже мой. Многие мужчины думают, что это Бог повелевает относиться к женщинам, потому что Бог лицеприятен и любит женщин больше. Ерунда какая-то. Ты не понял, что это твою голову Бог старается хранить для тебя. Это твое будущее, Господь старается тебя сохранить. Это твое потомство, Господь пытается тебя сохранить. Это Господь дает тебе мудрость. Не плюнуть ту воду или ту колодец, откуда ты будешь пить. Твое отношение к жене, это не вовсе к ней лично никакое отношение не имеет. Однако это имеет все отношение ко всем, что видит в нее или твоего дома. Потому что твое отношение определяет полностью, что она будет делать, как она будет поступать с твоими детьми. И с каким менталитетом они будут расти. И их мировоззрение на всю жизнь будет зависеть от того, что их мама передаст им, и что ты передашь им через твое отношение к их мамам. Вот почему я лично, благодаря разумению и откровению таких вещей, не могу никогда кричать или повесить голос на мою жену. Никогда в жизни. Потому что это есть единственная земля, через которой я могу состояться. Это есть та почва, которая вырастет мне те растения, те продукты, которые я буду потом кушать в будущем. И вы думаете, что ваша ответственность перед женой это ради нее. Это не только, причем тут вообще, это слишком эгоистичное понятие. Это не ради нее, это ради тебя и ради того поколения, на которого ты влияешь. И ты думаешь, но у меня же нету с моей женой ребенка. Тем более. Потому что все равно, как ты относишься к женщине, которая в твоей жизни, это передается чужим детям даже, которые видят ваши отношения. Твои отношения к той женщине, с своей женой, даже если у вас нет детей, у вас обоих нет детей, кто-то смотрит на вас, кто-то берет пример с вас. Ты сеешь какой-то семья, все равно. И твоя жизнь влияет на целое поколение по-любому. Потому что это суд мужского рода, это суд мужчина, носители поколения. Носители родословия. Даже когда ты на работе один, даже когда ты по жизни один, даже без женщины, твои поступки, как мужчина, влияют конкретно на целое поколение. Даже без жены, даже на работе, даже просто даже на улице, просто повседневно. Кто-то кого-то старше, потому что это удел мужчины. За каждым твоим шагом, за каждым твоим поступком, кто-то наблюдаешь, ты сам даже не знаешь. И это потом передается кому-то, потому что он что-то видел в тебе и через тебя. Это ответственность прежде всего быть мужчина. И когда кто-то видит тебя с румкой, и ты с другими низкомысленными мужчинами, и низкосортными мужчинами берешь руки, даже если ты президент страны, даже если ты академик,
Но то, что люди, другие дети или меньше, видят, что ты делаешь, твоя животная натура и твой животный инстинкт, когда ты это выявляешь и проставляешь, это животный инстинкт и передается на других, даже на взрослых. И это потом животный инстинкт начинает руководить общество. И отношение в обществе начинается не человеческое отношение, а животное отношение. Потому что за мужчинами все наблюдает. Даже в школе, даже в институте. То, что ты делаешь, кто-то копирует. Даже как молодой человек. И ты случайно передаешь какие-то неправильные сигналы. Они распространяются на общество. Потому что один сначала это делает, копирует тебя, а потом кто-то его копирует, а потом еще третий копирует его, десятки копируют его. А потом ты увидишь банда уже образуется. Не банда официальная или организованная. Это просто уже естественный какой-то. И люди начинают уже видеть это, практиковать это и делать это как норма. Когда это животный инстинкт. Но там, где будет порядочное, разумное понимание мужской роли, там, где будет разумное понимание достоинства мужского, и там, где это достоинство будет передаваться, там начнет идти здоровье, оздоровление. Но так мало этого. Поэтому мы воспитываем только и бандитов, и алкоголиков, и наркоманов, и блудников, которые растерялись абсолютно и не знают, что делать со своей жизнью. И мы начинаем думать, что это правильно иметь любовников или любовниц. Потому что мы видим те, которые шли перед нами. Мы видели, что кто-то это делал, и мы думаем, что это правильно. И мы начинаем думать, что это мода или это система нормального воспитания. И поэтому мы начинаем рожать в общество, и наша вся страна начинает наполниться бандитами. Не хулиганами на улице, то бандитами государственными. Потому что мы видели какие-то неправильные поступки, какие-то безответственные мужчин, которые не поняли основ Писания. Что нам оставили коммунисты? Оставили нам сауны и русские бани. И мы думаем, что потому что все, которые были в СК, те, кого мы уважали, те, которые были в черном и сером костюме в то время, с белой рубашкой, и выступали с партийной картошкой, они, те, кого мы уважали, думали, что они крутые. Вот они возили девок по дашам и по, саунам. И мы думаем, что это и мечта наша, как мужчина, когда я достигну, когда я состоюсь так же, когда я исправлюсь. Это уже наша мечта, получается, что я тоже буду ездить по ресторанам и по барам и по саунам однажды, и у меня тоже, потому что мы начинаем передавать вот это абсолютно закон варварский. Варварский закон. Потому что какой-то мужчина с ума сошел от режимом дьяволом. И это посеял в обществе. Что ты сеешь? Не только в твоих детях. Что ты сеешь в последующее поколение. Что ты сеешь? Подумай над собой. Подумай о твоей жизни. Подумай о твоих поступках. Подумай о твоих поступках до Бога. Что ты сеял тогда? Вот почему каждый мужчина должен быть смелый свидетельствовать. Каждое место, где бы ты не был. Везде. Каждый из нас должен свидетельствовать. Чтобы люди поняли и чтобы искупиться вообще-то за те неправильные семена, которые мы посеяли, когда мы жили в миру. Потому что мы жили как животные тогда, и мы раскаялись, Бог простил нас теперь, но мы должны изгладить это прошлое. Изгладить и исправить, поправить это, чтобы люди теперь, которые видели нас тогда, могли знать, что то, что мы тогда делали, это не круто абсолютно, это дурацки, это абсолютно глупо. И что теперь мы поняли что-то другое. Поэтому мы каждый мужчина должен свидетельствовать, не только чтобы разрушить те неправильные семена, посеянные нами, сами лично, но чтобы разрушить то, что другие мужчины еще делали, то, как я делал.
Только они еще, то, что они еще сеют неправильно, как я тогда сеял, чтобы помочь, просто разбираться с этим, принести свет, разрушить эти свет неправильно, это самое, и чтобы помочь людям видеть, что есть альтернатива, и есть здравость наконец-то. Вот почему я не стесняюсь, я всегда свидетельствую. И я сейчас вижу себя номер один защитником женщин, потому что я знаю, каким мужчинам я был в миру. Я не был мужчиной, я был, просто необразованным мальчиком, который попал под массовые культуры. И если вы знаете, что сейчас нами руководит массовая культура. Массовая культура. Массовая культура, которая думает, что быть бойфрендом, гейфрендом не круто жить. И что вот это круто. Я попал под массовые культуры. И оно так меня понесло. Пока Бог меня не спас. И теперь я до сих пор стараюсь всем женщинам рассказывать. В одиночку, на служение, мои проповеди. Что слушай, я был таким негодяем. Это не круто. Я знаю, что я вас обманывал. И я знаю, что мои такие ребята, как я, то же самое, что я уже прошел. Поэтому мое слово свидетельства разрушает это неправильное посеянное семя. И говорит другое о том, что есть здравость, которую я могу сеять теперь через мои нынешние поступки. Есть здравость, которую я сею в своей семье, прежде всего, в мои отношения с моей женой. Я сею определенные семена, не только когда я сплю с ней, с моей женой, и сею семенную жидкость. Я сею конкретные семена, не только семена, я сею жизни, семена жизни, мои поступки каждодневные. Не только в моей семье, но прежде всего в моей семье, а также в моей обществе, с кем я общаюсь, там, где я бываю. Я сею конкретные мои действия, как мужчина. Мужчина есть носитель семена. И не только семена имеется в виду семена жидкости, но семена поступков, семена характера, семена отношений, семена принципов, семена законов жизни, семена отношения в обществе. Эти семена, все, что мы делаем, все наши поступки, это определенные семя, которые сеются, и люди потом пожинают отсюда. Если я бьюсь как мужчина и дерусь, это семя определенное. И кто-то подхватывает это семя. И это семя, то, что кто-то уже видел, как я бился, как я дрался, уже посеяно. Кто-то другой, третий уже видел, даже посторонние, такие прохожие, уже видели, как кто-то бился, там мужчина. И уже думал, что это нормально, драками разбирать споров. Мужчина, то, что мужчина делает, это то, что является распространенным семенем. И становится принятым в обществе потом. Вот почему грамотный, разумный, образованный, божественный мужчина – это дефицит. Вот почему Бог мог найти только Авраама, чтобы его сделать отцом народов. Множество народа. И теперь позвольте мне сказать вам, Бог ищет таких же мужчин сегодня, кого Он мог сделать, поднять его и сделать его отцом множества теперь народов. Потому что остальные он просто не может доверить. Кого ему доверять? Тот, который бьется, чтобы потом такие и распространились. Вот почему смикивается поколение страны, исчезает народов. Потому что там некому доверять. Поколение народов больше. Некому доверять. Нации, народности. Это все начинается с одного, только мужчины. Алло, давайте станем мужчинами. Потому что если ты такой мужчина, который постоянно смотришь порнографические фильмы, кто-то тебя смотришь. Ты думаешь, что ты тебя не смотришь, что ты один такой. Ты сеешь что-то. Этим ты сеешь что-то. Но если ты сможешь занять позицию как мужчина, пренебрегать этой порнографией, выключить его, ты тоже сеешь этим поступком что-то. Ты говоришь о том, что я не буду издеваться над женщинами. И что женщины это не художественные галереи, что это матери должны быть. Это Божье творение.
Они должны славить Господа, они должны воспитывать поколение. Я помогаю им быть достойными, порядочными. Или как вы скажете о мужчинах, которые, бьют женщин или что-то такое, или поднимают голос